Прийняла естафету. Вірш Лесі Українки Імпромпту, що в перекладі означає експромт. Єдиний вірш російською мовою, який вона написала на зауваження російського поета мечитета, що не вміє, мабуть, писати російською мовою. Геніальна українська поетеса написала за півгодини вірш, когда цвітет Нікатіана». Когда цветет Никотиана и точно светит из тумана, как будто падшая звезда, вся бледная от тайной страсти, все в круг становится тогда покорно непонятной власти. И если вы тогда вдвоем, и возле вас сияют очи, горят таинственным огнем, как отражение звездной ночи, и голос милый вам звучит, как будто в тишине журчит струя волшебного фонтана, бегите прочь от этих чар. Они зажгут в душе пожар, когда цветет никотиана. Когда цветет никотиана, все-все тогда полно обмана. Опасна ночь и тишина, как то затишье роковое, Когда коварная волна хранит молчание гробовое. Вот-вот нахлынет звук оврой, и встрепенется мысль, как птица, И вспыхнет в темноте порой Воспоминания зорница как будто неизвестный друг, Страница развернет вам вдруг давно забытого романа. О, если дорог вам покой, не прикасайтесь к ним рукой, Когда цветет никотиана. Передаю эстафету противникам низкого абонемента.